Простые народные способы быстро избавиться от кашля. Кашель — это защитный рефлекс, который помогает удалить из дыхательных путей мокроту и инородные тела, например, частицы пыли. Врачи выделяют сухой непродуктивный кашель и влажный продуктивный кашель. Чаще всего именно сухой кашель является собой приступообразную форму. Может докучать ночью и днем, в любое время, в любом месте. Что же провоцирует приступы кашля? Во-первых, патогенная микрофлора, мокрота. Также инородные тела. Это может быть опухоль, это может быть пыль, а также, как ни странно, и стресс. Стресс тоже может провоцировать кашель. Какие же болезни может вызывать приступ кашля? В первую очередь это инфекции верхних дыхательных путей. Также синусит, сердечная недостаточность, гастрит и даже онкология. Что нельзя делать ни в коем случае при приступе кашля? Во-первых, это игнорировать кашель, не лечить его, запускать. Очень сложно вылечить запущенный кашель. Поэтому, как только вы заметили, что вы кашляете, нужно сразу действовать, не оставлять на потом. И речь пойдет о 10 способах быстро остановить приступ кашля. Также, помимо инфекции верхних дыхательных путей, кашель может быть связан с застойной сердечно-сосудистой недостаточностью, а также желудочно-пищеводным рефлюксом. Кашель может быть вызван даже тревогой, депрессией, из-за курения, из-за побочного эффекта даже приема некоторых лекарственных препаратов. Первый способ быстро избавиться от кашля — это теплое питье, не горячее, а теплое. Первое, что нужно будет сделать, это теплое питье. Травяные настои, теплые компоты, отвары из сухофруктов, обычный чай с медом, с лимоном, но только теплый. И обильное должно быть тепло. Влага помогает размягчить горло, помогает выделяться, отходить мокроте и помогает унять приступ кашля. Пить нужно небольшими глотками, не допускать, чтобы сильно горячее было питье, чтобы не обжечь слизистую рта. Если нет противопоказаний, то можно использовать мед, если нет аллергии. Действие меда при кашле показано очень положительно. Мед способен значительно снизить частоту кашля и тяжесть кашля. Можно принимать по 1-2 чайных ложки меда, но такой рецепт противопоказан людям, страдающим сахарным диабетом. Дальше, второй способ — это дышать свежим воздухом. Особенно это полезно перед сном, кто страдает ночным кашлем. Там за полчаса до сна вышли на улицу, походили минут 20 и можете заходить к себе домой. Третий способ. Чаще всего кашель усиливается, когда человек лежит. Примите вертикальное положение. В этом случае слизь из носовых пазух стекает по задней поверхности горла и раздражает ее. Поэтому при приступе кашля лучше сидеть или полулежать. Дальше. Старайтесь. Четвертый способ, чтобы победить кашель, это снижайте температуру воздуха в помещении, где вы находитесь. Комфортная температура в помещении позволит снизить вероятность повторного приступа кашля. Для сна такого температура является от 18 до 22 градусов. Дальше. Следующий способ — полноценное носовое дыхание. При заложенности носа
во время сна человек начинает дышать ртом. Это приводит к усилению кашля. Старайтесь дышать носом, потому что если вы слишком часто дышите ртом, то происходит раздражение горла, и это провоцирует кашель. Так что, друзья, попробуйте. Следующий способ – это ингаляции над отваром ромашки. Такая процедура помогает справиться с любым кашлем. Ингаляции с травяными отварами назначают при першении в горле, при кашле, при насморке. Ромашка и шалфей обладают уникальными противовоспалительными антисептическими свойствами и также отхаркивающим действием. Можно заварить ромашку в небольшой кастрюльке, добавить туда эфирное масло шалфея и вдыхать пары. Для выполнения этой процедуры достаточно 10 минут. Ни в коем случае нельзя делать такие ингаляции, если температура тела выше 37,5. Дальше. Пробуйте использовать мятные пластинки для рассасывания. Купите в аптеке мятные леденцы и рассасывайте хотя бы 3 раза в день. Мятные леденцы помогают в борьбе с приступообразным кашлем и также помогают убрать першение в горле. Дальше, следующим способом, что же можно использовать, это трава чабрец. Чабрец помогает снять воспалительный процесс в верхних дыхательных путях. Чабрец является отличным отхаркивающим средством. Чабрец помогает быстро избавиться от кашля. Заваривайте чабрец, пейте хотя бы по 1 чашке в день. Можно разделить на 3 приема. Пить 3 раза в день по 1/3. Чабрец как заваривать? Берем 1 столовую ложку травы чабреца, заливаем 2 стаканами кипятка, даем настояться 1 час и пьем. Пьем тоже не сильно в горячем виде. Пьем желательно через хотя бы час после еды. Курс лечения минимум 2 недели. Дальше, еще следующим способом, как же от кашля избавиться, это капустный лист. Берем несколько крупных капустных листов с белокочанной капусты, прикладываем к груди, но это делаем перед сном, прикладываем к груди и обматываемся теплым шарфом. И ложимся вот так спать. Утром проснетесь, и вам будет легче. Капустный лист, он вытягивает вот эту всю гадость, что у нас скопилось в легких. Помогает быстрее избавиться от кашля. В общем, попробуйте, это очень эффективный народный способ. Также могу посоветовать, это теплое молоко на ночь пить с медом, с сливочным маслом. Очень хорошо смягчает горло, помогает убрать приступ кашля. Попробуйте такой способ. Еще очень хорошо, вот я помню, моя бабушка так лечила мне кашель, растапливала на горячей сковородке сахар, он превращался в такие леденцы, и вот это вот я рассасывал, жженый сахар. Но такой, конечно, рецепт не подойдет диабетикам. Если же у вас сахарный диабет, попробуйте чабрец. Дальше еще какие советы дать? Это, конечно же, старайтесь дышать больше носом. Особенно это если на улице, особенно вот в холодное время года. Потому что воздух холодный попадает через горло, постоянно дышим ртом и вызывает кашель. Дальше, следующий способ избавиться от кашля, это йодовая сетка. Купите в аптеке йодовую настойку и делайте вот такую решетку на груди. Это в детстве, мне еще помню, бабушка делала. Говорила, что это действенный способ тоже избавиться от кашля. Ну а так, друзья, для профилактики, конечно же, не переохлаждайтесь, укрепляйте иммунитет, пейте витамины, занимайтесь спортом и старайтесь меньше сидеть дома. И, конечно, нужно заниматься собой, укреплять свой организм и закаливаться. Закаливание – это
тоже очень важно. Укрепляет иммунитет, помогает не только избавиться от многих заболеваний, но и вы будете чувствовать себя намного лучше. Друзья, если вам понравилось такое видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. Всем крепкого здоровья, всем пока.